Если вы такие крутые ребята, научились want заменять на wanna, то сейчас вас ждет agglomeration, потому что wanna это не совсем want, это want to или want с артиклем a. I want to go. Да, want to можно сократить до wanna и сказать I wanna go, I wanna buy, I wanna do something. То же самое want с неопределенным артиклем. Можно сказать I want a coffee, потому что I want a coffee. Здесь неопределенный артикль перед чашечкой кофе. Да, я не сказала слово чашечка, но оно подразумевается. Ну а если вы говорите I wanna some water, то это грамматическая ошибка, потому что другими словами это I want a some... Так неправильно. Или что-то во множественном числе, потому что wanna это want и a артикль, а a артикль только перед единственным числом. Так что полегче с этим wanna.